Кружатся чайки над волнами, рыбаков встречает дождливый порт. Запотевший стекла в автобусной раме, каждый спешит в свой орт. От торможений страдания малость, ложка всегда к обеду верна. На лицах наивная жалость, что бродит тоскуя собака одна. Ты, может быть, нужен, никто не признает, что городу сам ты обуза. И разве только тебя опознают по верхней одежде и шузам? А всюду лишь только дома и машины, и шум от дождя в водостоке, манекены, похожие на витрине, и люди всей жизни рока. Пустынный берег и волнистые дюны, ветер бьет в грудь и гонит прочь. Море выносит на волнах юных водоросли, ракушки в лунную ночь. А утро взошло в сиянии тихом, у рифов виднелись обломки мачт. Из них разведут костры завтра лихо, и будут танцы, и будет плач. Гуляет по берегу мать и ребенок, колышет на дюнах морской ковыль. На альбатросов смотрел жеребенок, а в хатах рыбацких стояла быль. Небо розовеет, весенний небосвод, на полях крестьянин сеет, к обеду отдохнет. От росы искрят лужайки, чаще мелодичный шум. И из эдакой мозаики молча я слагал фату. Лето в лесу на листьях растений веселые ноты писала. Соловей заливался пением, поведав, что лето сказала. Ветерком разнеслись эти ноты в округе, даже небо повеселилось. Над макушками солнца дуги, а лучи меж деревьев вились. Это знак подала осенняя песня, зашептали листья землею и молчаливо спадали в конце лета само собою. Августовский вечер, море не штормит, и закат оранжевый на воде лежит. И стоит на рейде фрегат без парусов, наловил он сельди, пережил штормов. Купальщицы на бреге с матросами плескались, и на отмели неги пары любовались. Завтра снова в море выживешь, узнаем. Августовский вечер, в штормы вспоминаем. Серенький рассвет, дождик моросит, тусклый в окнах свет, житель уж не спит. Дымка легкая в траве, сырость стелит таль. Неизбежность в тишине уходила вдаль. Эти сборища самоуспокоения, соединения в пары,
разговоры, дебаты, общение, от ничтожного блага в угаре, нахождение общей темы, расширение кругозоров, эти вечные нормы, дилеммы, относительных комплексов, вздоров. Идет трубочист по тротуару, чумазый, со щеткой и в котелке. Рабочий костюм еще не старый, издали видят его везде. Лезет по лестнице он, насвистывая, скворцы и голуби знают в лицо. Любопытная женщина голосистая пригласит на кофе его в окно. Идет трубочист после работы, приветствуя всех вокруг. Чумазый и добрый, поет свои ноты и ценит невымерший труд. Отражается месяц в реке, замер лесок и поля онемели, еще пахнет полынь на меже, и грозди рябины темнели. Клубится туман над кустами, прячут белки в дупло запас, и тепло шелестит еще местами, но все ближе до морозных проказ.